Hare Krishna Guru Maharaj. Hare Bhav. Hare Krishna Guru Hare Maharaj. Krishna. Hare Krishna. Guru Can you Maharaj. hear us? Hello? Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Last, and can you hear me, Adri? Yes, Guru Maharaj. Now, we hear you before also, but you can't hear us. Yeah, why? I don't know. Anyway, now we I can. Yes, we may begin. Om Magyana Timarandasya Gyananjana Shalakaya Chaksur Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakaupatarubhyascha Kripasindubhayavacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're reading the Sri Ishopanishad, and we're still on the preface, Prabhupada's lecture, Introduction to the Vedas. Итак, мы читаем Шри Ишопанишад, и мы продолжаем разбирать предисловие, которое представляет собой лекцию, вводную лекцию, которую дал Шрила Прабхупада о ведическом знании. So Prabhupada is establishing how the Vedic knowledge is an infallible source of knowledge. It's perfect knowledge. There's no defects. Итак, Шрила Прабхупада описал момент, касающиеся ведического знания, это непогрешимый источник знания, свободный от недостатков и изъянов. He explained there are two processes by which we can get knowledge. One is ascending, and the other is descending. Далее Прабхупада описал два процесса постижения знания. Один из них восходящий, другой нисходящий. Ascending process. It's a very laborious system. It will take a long time. It's a lot of hard work, and you may never come to find out perfect knowledge. А восходящий процесс связан с тяжким трудом, с большими усилиями, затраченными для получения какого-то знания. Все равно невозможно его получить толком. But if we hear knowledge from the proper authority, then that knowledge is perfect. Но если мы получаем знание из совершенного источника, то знание также будет совершенным. And Prabhupada gave the example, if you want to know who is your father, you can go to so many men to ask them, are you my father? You may never find your father, but if you ask your mother, then she can immediately say who is your father. Прабхупада привел пример двух этих видов поиска знания. Если вы будете своими усилиями пытаться найти отца, подходя и спрашивая к каждому, вы мой отец или нет, то можно так и не найти своего отца. И другой пример, и другой момент, когда мы подходим, спрашиваем матери, которая точно знает, кто отец. All right, so we'll continue reading. There is a statement in the Brahma Samhita, just ride on the airplane, which runs at the speed of mind. Our material aeroplane can run 2,000 miles per hour, but what is the speed of mind? You're sitting at home, you immediately think of India, say 10,000 miles away, and at once it is in your home. Your mind has gone there, the mind's speed is so swift. Therefore, it is stated, if you travel at this speed for millions of years, you'll find that the spiritual sky is unlimited. It is not possible even to approach it. Therefore, the Vedic injunction is that one must approach
the word compulsory is used, a bona fide spiritual master, a guru. And what is the qualification of spiritual master? He is one who has rightly heard the Vedic message from the right source, and he must practically be firmly situated in Brahman. These are the two qualifications he must have. Otherwise, he is not bona fide. В Брахма-самхите говорится: отправляйтесь в путешествие на самолете, который движется со скоростью мысли. Материальные самолеты могут двигаться со скоростью 3000 км в час. Но какова скорость мысли? Вы сидите дома, вдруг вы подумали об Индии, которая находится, скажем, за 10 тысяч километров от вас, и сразу очутились там. Ваши мысли мгновенно перенесли вас туда. Так велика скорость мысли. Поэтому в Брахма-самхите говорится: пропутешествовав по просторам духовного неба миллионы лет со скоростью мысли, вы убедитесь в том, что оно безгранично. К нему невозможно даже приблизиться. Вот почему в Ведах утверждается, что человек должен, а точнее обязан, найти истинного духовного учителя, гуру. Каковы же качества духовного учителя? Первое, он усвоил сущность Вед из авторитетного источника, и второе, утвердился в Брахмане. Таковы два качества, которыми он должен обладать, иначе его нельзя назвать истинным учителем. Угу. Угу. Харе Кришна. Харе Кришна. Харе Кришна. Харе Кришна. Харе Кришна. Гуру Махарадж? Он вышел. Дридхара на пробу нету. Махарадж опять вышел. Что-то у него со связью. Связь похожа. Ага. Харе Кришна, Гуру Махарадж. Я Харе Кришна. О, это окей. А ты хотела финишить the translation? Mm-hmm. Reading. Are you there, Audrey? Yes, Guru Maharaj. I'm hearing you. Okay. So I said, to understand the Vedic knowledge, you have to have the help of a spiritual teacher. Мы прочитали о том, чтобы понять духовное знание, необходима помощь духовного учителя. And it's compulsory. It's an absolute necessity to have a spiritual teacher. И это обязательно должна быть непременное участие духовного учителя в этом процессе. Some people may think, oh no, I don't want a spirit, I'll just read the books myself. That's not enough. You have to have the living presence. Некоторые люди могут подумать, о нет, я не хочу связываться с духовным учителем, лучше книжки дома буду читать. Нет, так не пойдет. Нужно присутствие живого представителя. And you have to know what is the qualification of the spiritual teacher. In order to select a spiritual teacher, you have to understand what is the proper qualification. Для этого необходимо знать, кто является духовным учителем, для того, чтобы выбрать правильную личность. То есть мы должны понимать качество такого духовного учителя. So, there are two qualifications mentioned. First of all, one qualification is that they must have heard the Vedic knowledge themselves from a spiritual teacher. И первым качеством названо качество обязательное слушание от своего духовного учителя. You cannot just simply take the position of a spiritual teacher without accepting
the shelter of a spiritual teacher and being trained by him. А никто не сможет занять положение духовного учителя, пока сам не будет, пока сам не пройдет соответствующую подготовку, обучение у истинного духовного учителя, слушая от него. And the other qualification mentioned is that the spiritual teacher must be firmly established in Brahman. He must have realized that he's not the body. И второе качество – это он должен прочно утвердиться в Брахмане, он должен осознавать, что не является тело, и действовать таким образом. In other words, he must be detached from material sense gratification. Другими словами, такой гуру должен быть отречен от материальных чувственных наслаждений. So those are the two specific qualifications mentioned. Итак, здесь упомянуты эти два непременных качества. All right, so Prabhupada then continues, this Krishna conscious movement is completely authorized from Vedic principles. In the Bhagavad Gita, Krishna says the actual aim of Vedic research is to find out Krishna. In the Brahma Samhita, it is also stated, Krishna, Govinda, has innumerable forms, but they are all one. They are not like our forms, which are fallible. His form is infallible. My form has a beginning, but his form has no beginning. It is Ananta. And his form, so many multiforms, has no end. My form is sitting here, and not in my apartment. You are sitting there. And not in your apartment. But Krishna can be everywhere at one time. He can sit down in Goloka Vrindavan, and at the same time he is everywhere, all pervading. He is original, the oldest. But whenever you look at a picture of Krishna, you'll find a young boy, 15 or 20 years old. You'll never find an old man. You have seen pictures of Krishna as a charioteer from Bhagavad Gita. At any time, he was not less than 100 years old. He had great grandchildren, but he looked just like a boy. Krishna, God, never becomes old. That is his supreme power. And if you want to search out Krishna by studying the Vedic literature, then you will be baffled. It may be possible, but it is very difficult. But you can very easily learn about him from his devotee. His devotee can deliver him to you. Here he is, take him. That is the potency of Krishna's devotees. Движение сознания Кришны целиком основано на ведических принципах. В Бхагавад-гите Кришна говорит, что истинная цель изучения вед – познать его. В Брахма-самхите также говорится, Кришна, Говинда, имеет бесчисленное количество форм, но все они – суть одно. Они не похожи на наши несовершенные формы. Его форма совершенна. Моя форма имеет начало, но его форма не имеет начала. Он Ананта. И его форма многочисленной и многообразной формы не имеет конца. Мое тело находится здесь, а не в моей квартире. Вы сидели в зале, а не в своей квартире. Однако Кришна может одновременно находиться везде. Он может находиться на Голоке Вриндаване, и в то же самое время он вездесущ. Он изначально личность, старейшее живое существо. Но на какое бы изображение Кришны вы ни посмотрели, вы увидите юношу 15-20 лет. Вы нигде не найдете старика. Вы видели в Бхагавад-гите изображение Кришны в роли колесничего. В то время ему было не меньше 100 лет. У него уже были правнуки. И тем не менее он выглядел как юноша. Кришна, Бог, никогда не стареет. Таково его верховное могущество.
Если вы захотите постичь Кришну, изучая ведическую литературу, то зайдете в тупик. Теоретически это возможно, но сопряжено с очень большими трудностями. Однако вы сможете легко узнать о нем от его преданного. Преданный Кришна может дать вам его со словами «Вот он, возьми его». Таково могущество преданных Кришне. All right, so Srila Prabhupada's explaining how Lord Krishna is the goal of life. Шрила Прабхупада объясняет, что Кришна является целью жизни. Veda means knowledge, and the end of knowledge is to know Krishna. Веда означает знание, а венцом знания является Кришна. But we have to understand that Lord Krishna is not a material person, as we have a material body. Lord Krishna does not have a material body, but rather his body is spiritual. Также Верховный Господь Кришна не имеет материального тела. Его тело полностью духовно, в отличие от нашего. And he has unlimited forms. He's known as Anantarup because he can appear in so many different forms. И он имеет бесчисленное количество форм. Он Анантарупа, это значит, что его формы бесчисленны. He can appear in all the different species of life. Он может проявиться в различных видах жизни. And he can appear in species of life which we don't even know, just like he appears as a half man, half lion. We have never seen that form in the material world. Кроме того, он может появиться в непостижимых формах, например, как он пришел в образе получеловека, полульва, а такой формы никогда до него не существовало. So when Lord Krishna appears in the world, he will appear in some particular form which is appropriate for that particular pastime. Его форма не отлична от его определенных игр. Just like when there was a devastation, there was a flood which devastated the universe, the Lord appeared as Matsya in a fish, and at that time he saved the Vedas. Иногда он приходит в таких формах, которые необходимы ему для совершения его игр. Например, в момент уничтожения Вселенной он пришел в форме рыбы и спас Веды. And when the demigods and the demons wanted to churn the milk ocean, the Lord took the form of Kurma so that he could support the mountain on his back. В другой игре он пришел в виде гигантской черепахи и удерживал огромную гору на своей спине. And when the Lord wanted to pick up the earth planet from the bottom of the universe, еще в одной игре он приходил в... In what form? Hare Krishna, Gurudev, we cannot hear you. А на какой форме у меня оборвалось? В какой форме Господь? Он сказал только, Махарадж только сказал, что Господь достал, когда Господь достал землю со дна Вселенной. Да. И он не назвал одной... форму. Это Вараха. Еще одна форма, в еще одной форме Господь пришел, чтобы достать землю со дна Вселенной. Hare Krishna, Gurudev, can you hear us? Your microphone is mute. Okay. Yes, thank you. So I was explaining, Lord Varaha comes as a boar, and then he comes also half man, half lion, to kill the demon Hiranyakashipu, and to keep all the benedictions which had been given to Hiranyakashipu by Lord Brahma.
Итак, следующей формой я назвал Вараху, который пришел в образе, когда Господь пришел в образе вепря. А еще одна форма, как я уже называл, получил полулев, который пришел, чтобы убить Хиранькашипу, который получил благословение Господа Брахмы. In this way, the Lord has many different forms, and all of these forms are eternal. They're all spiritual forms. Итак, это пример того, что Господь приходит в разных формах, и все эти формы вечны. То есть они существуют всегда, они духовные. So, Lord Krishna's forms, Prabhupada points out about the body of Lord Krishna, how Krishna, although he was in the world so many years, he never grows old. He's always eternally youthful. He's Nava Yovana. Eternally youthful. Также Шрила Прабхупада здесь подчеркивает момент, что тело Кришны, его форма, она вечно юная, он всегда, он никогда не стареет. And he also describes that you can study Krishna from the Vedas, but you may never find him. It's very difficult to know Krishna, to know the Lord from the Vedas, but it's very easy to know him from a devotee. И далее Шрила Прабхупада отмечает, что если вы сами попытаетесь изучить Кришну, то станет очень трудно извлечь Кришну из ведической литературы, но очень легко получить Кришну от преданного. Хари Кришна. Okay, I mean, instead of using computer, I'm using handphone. Maybe it'd be more stable. I don't know. Yes, Guru. We hope so, Guru Maharaj. Okay. So originally there's only one Veda, but there was no necessity of reading it. And people were so intelligent, they could hear once and remember everything. They would grasp the whole purport. But 5,000 years ago, Vyasadeva put the Vedas in writing for the people in this age, Kali Yuga. He knew that eventually the people would be short-lived, their memories would be very poor, and their intelligence would not be very sharp. Therefore, let me teach this Vedic knowledge in writing. He divided the Veda into four, Rig, Sama, Atharva, and Yajur. Then he gave the charge of these Vedas to different disciples. Yeah. He then thought of the less intelligent class of men, Stri, Sudra, and Dvijabandhu. He considered the women class and Sudra class, worker class, and Dvijabandhu. Dvijabandhu refer to those who are born in a high family, but who are not properly qualified. A man who is born in the family of a Brahmana but is not qualified as a Brahmana is called Dvijabandhu. For those persons, he compiled the Mahabharata called the History of India and the 18 Puranas. These are all parts of the Vedic literature, the Puranas, the Mahabharata, the four Vedas, and the Upanishads. The Upanishads are part of the Vedas. Then Vyasadeva summarized all Vedic knowledge for scholars and philosophers in what is called the Vedanta Sutra. This is the last word of the Vedas. Okay? Первоначально была только одна Веда, и читать ее не было необходимости. Люди были такими умными и имели такую хорошую память, что могли понять ее, лишь однажды услышав из уст духовного учителя. Им достаточно было один раз услышать что-то, чтобы сразу постичь смысл сказанного. Но 5000 лет назад Вьясадева, заботясь о людях этого века Кали-юги, записал Веды. Он знал, что со временем жизнь людей сократится, их память ослабеет, а разум притупится. «Поэтому я должен учить ведической мудрости, записав ее», — подумал он. Он разделил Веду на четыре части — Риг, Сама, Атхарва, Яджур, и поручил эти части своим ученикам. Потом он подумал о людях, не обладающих большим разумом.
стри, шудрах и виджаманы. Он решил позаботиться о женщинах, шудрах, рабочих, виждабанху, тех, кто, несмотря на высокое происхождение, лишен соответствующих качеств. Человека, родившегося в семье брахмана, но не имеющего качеств брахмана, называют виджабанду. Для них он создал Махабхарату, назвав так историю Индии и 18 Пуран. Все это, Пураны, Махабхарата, четыре Веды и Упанишады, составляет ведическую литературу. Упанишады являются частью Вед. Затем Ясадева обобщил ведическое знание для ученых и философов в Веданта Сутре, которая венчает Веды. Okay, so, Prabhupada's explaining how the Upanishads are also part of the Vedas. This Isha Upanishad, which we're reading, this is a part of the Yajurveda. Итак, Шрила Прабхупада говорит, что Упанишады являются частью Вед. И Иша Панишад, который мы сейчас изучаем, это те самые Упанишады, а Иша Панишад является частью Яджурведы. So the Vedas are very vast, and in order to make it easier for people, Srila Vyasadeva summarized the main teaching of the Vedas in the very important book, which is called Vedanta Sutra. Веды очень обширны, и, заботясь о людях этого века, Вьясадева сосредоточил основные выводы Вед в выводе Вед Веданта Сутры. So the impersonalists, those who follow in the line of Shankaracharya, they are very dedicated to studying the Vedanta Sutra and to trying to put some their own interpretation into the meaning of Vedanta Sutra. Имперсоналисты в линии Шанкарачари очень любят обращаться к изучению Веданта Сутры, но изучая ее, они дают ей свое собственное толкование. So when Lord Chaitanya was in Benares, the Mayavadi sannyasis were critical of Lord Chaitanya, because they thought he was not studying the Vedanta Sutra sufficiently. Когда Господь Чайтанья был в Бенарисе, он встречался с философами Майявади, они критиковали его за то, что он, будучи саньяси, не изучает Веданта Сутру. But Lord Chaitanya showed them that he actually knew very well the Vedanta Sutra, and he explained the conclusion of Vedanta Sutra to them. Но Господь Чайтанья показал им, что они неправильно понимают Веданта Сутру, и он объяснил значение Веданта Сутры им правильным образом. So we also study Vedanta Sutra because we consider the Srimad Bhagavatam to be Srila Vyasadeva's own commentary on the Vedanta Sutra. Мы также изучаем Веданта Сутру, поскольку мы принимаем Шримад Бхагаватам как комментарий самого Ясадевы, собственный комментарий на Веданта Сутру. So, Srila Prabhupada, at one point we were not considered a bona fide sampradaya, because it was said we had no commentary on the Vedanta Sutra. С одной стороны, считается, что сампрадая не авторитетна, если у нее нет комментария на Веданта Сутру. All of the other sampradayas, they had their own commentary on Vedanta Sutra, but the Gaudiya sampradaya did not have any commentary. So then it came to Baladeva Vidyabhusan. He was given the task and he wrote a very wonderful commentary. И у Гаудии Вайшнавской, нашей сампрадаи, был момент, когда она не имела собственного комментария на Веданта Сутру и могла считаться неавторитетной. И Баладева Видьябхушана взял на себя этот важный труд составить комментарий на Веданта Сутру. And Srila Prabhupada dedicates his own Bhagavad Gita to
Srila Baladeva Vidyabhusan's commentary on the Vedanta Sutra. Baladeva Vidyabhusan's commentary on Vedanta Sutra is called Govinda Bhashya, the speaking of Govinda. Шрила Прабхупада свой перевод Бхагавад-гиты как раз посвятил комментарию Баладевы Видьябхушаны, который называется Говинда Бхашья, то есть оставленный самим Говиндой. All right. So maybe we'll stop here. Хорошо, давайте здесь на этом остановимся. We'll ask if there's any questions. Я готов ответить на вопросы. Вайшнавы, как обычно, если есть вопрос, поднимайте руки, либо в чат. Хари Кришна. Хари Кришна, у меня есть вопрос. Хари Кришна, Гуру Дев. Хари Кришна, дорогие преданные. Примите, пожалуйста, мои смиренные поклоны со слова Шрили Прабхупаде. Это вопрос по читанию Чаритамрити Антья Лила 3.7.8.79. Тут очень такая загадочная цитата. Харидас сказал: «Мой Господь, пока ты находишься в материальном мире, ты будешь посылать в духовное небо всех развитых, движущихся и неподвижных живых существ в разных видах. Затем ты снова разбудишь еще неразвитых живых существ и вовлечешь их в деятельность». И вот первые у меня два вопроса по этой цитате. Вот. Кто такие эти неразвитые живые существа? В русском переводе они названы непроявленными. А в английском оригинале еще не развитые называются. А в санскрите или на бенгале сукшмаджива, то есть существа в тонкой форме. Хари Кришна Дия Гуру Махарадж, Хари Кришна Дия Девотис, Please accept my humble obeisances, all glories to Шрила Прабхупада. Гуру Махарадж, my question is about Чайтанья Чаритамрита, Антья Лила 3.78.79. So, Харидаса said, my lord, as long as you are situated within the material world, you will send to the spiritual sky all the developed moving and non-moving living entities in different species. Then again, you will awaken the living entities who are not yet developed and engage them in activities. My question is, who are the living entities who are not yet developed? Because in Russian translation, they called unmanifested. And in English text, they are not yet developed living entities. And in Sanskrit, on Bengali, they called sukshmajiva, so living beings in the subtle form. So, who they are? Well, they are the conditioned souls who didn't get a material body yet. They're in the body of Mahavishnu and they're waiting to take a body. We're waiting to take some body in the material world. Right? At the time of devastation, all the living entities are absorbed into Mahavishnu. And they remain in the Mahavishnu until the next creation begins again. And with the next creation, then they come out. So some will be given bodies, but not everyone. Some will have to wait to get the appropriate body according to their karma. В приведенной цитате речь идет о живых существах, которые еще не получили материальных тел.
В момент творения Махавишну дышит и выдыхает вселенные и населяет их живыми существами. Часть из этих живых существ втягиваются в момент разрушения и снова в тело Махавишну и ждут следующего цикла. В момент выхода из тела Махавишну какие-то живые существа выходят, какие-то нет. Какие-то из них остаются в теле и ждут своей кармы, когда они получат тела. Так вот, речь здесь идет именно о тех, у кого еще нет материальных тел по карме. There is an infinite number of living entities. There's no shortage of living entities, right? There's living entities everywhere. And there are some living entities who have not yet got the physical form. Существует бесчисленное множество живых существ. Они распространены повсюду, этих живых существ очень много, и нет недостатка в них. И есть живые существа, которые еще пока не получили материальные тела. So when those living entities who have the physical form, when they are delivered from the material world, then there's an opportunity for those living entities who don't have the form. They can come, they can appear, they can take birth somewhere, in some form. И живые существа, которые лишаются материальных тел, они либо получают тело, либо они переходят в... ожидают новых тел, чтобы продолжить дальше свою деятельность. Just like when Vasudev Datta asked Lord Chaitanya, he said, let me take the sinful reactions for all the living entities and let them all be delivered. So Lord Chaitanya said, all right, yes, it's already done. They're all delivered. Также как Васудева Датта обратился к Господу Чайтани с мольбой, пожалуйста, дорогой Господь, освободи этих живых существ от грехов, всей вселенной от грехов, и сделай так, чтобы я уже отстрадал за грехи этих живых существ, они освободились. Господь Чайтани сказал, твоей милостью они уже освобождены. But there's still so many living entities, he said, yeah. Right? Just like you have a bag of mustard seeds, so one mustard seed is taken out, you still have a whole bag, there's still many other seeds here. So just because the living entities from one universe are delivered, there's so many other living entities to come to fill up the universe. Но в то же самое время эти живые существа, они настолько незначительны, что то их так огромное количество, что даже когда какая-то часть освобождается, это незаметно. Например, если у нас есть мешок горчичных семян, то даже если часть семян рассыпалась, то все равно мешок полон. Точно так же из Господа исходят бесчисленные вселенные, и что толку, что одна вселенная освободилась? По-прежнему бесчисленное количество вселенных еще пока наполнено. Okay. Well, thank you, Gurudev. And I have one more question about this statement of Chaitanya Charitamrita. Just a moment. Есть ли в Чайтанья Чаритамрите описание того, как Господь Чайтанья пробуждал эти существа и вовлекал их в деятельность? So, my second question. Is there a description in Чайтанья Чаритамрита of how Lord Chaitanya awakened these beings and engaged them in activities? I don't know of any description. Lord Chaitanya didn't personally do it, but he would do it through other living entities. There's so many living entities that some living entities, his devotees, would be empowered, and they could give Krishna consciousness to others by speaking about Krishna, by chanting the holy name, just by seeing devotees, they could be awakened to Krishna consciousness.
Я не встречал нигде никаких описаний по поводу вашего вопроса, но очевидно, что Господь разными способами побеждает живых существ. А кто-то приходит к сознанию Кришны, когда он слушает или воспевает, а кто-то просто в виде преданных. So Lord Chaitanya would distribute Krishna consciousness himself, but he wouldn't, he's not the only one to distribute, of course. He has so many agents, so many representatives everywhere, and he gives them empowerment to distribute the message of Krishna to others. And they do it by chanting the holy name and by creating the Krishna conscious atmosphere. Господь Чайтанья приходил для того, чтобы распространить миссию сознания Кришны, но он делал это не один, у него были помощники, у него были представители, и он наделял их определенным могуществом, они действовали и тоже могли распространять сознание Кришны, воспевая святое имя и создавая атмосферу сознания Кришны. Yes, Guru Maharaj. Yes. Guru Maharaj, so awakened means awakened to Krishna consciousness, yes? Yes. Yes. Awakened. We say Jeev Jago, right? Wake up, sleeping soul. Yes. Okay. Originally, we're all Krishna conscious. Вопрос, еще один уточнение. Гуру Махарадж, пробужденный означает пробужденный к сознанию Кришны? Гуру Махарадж говорит, да, потому что мы все изначально, мы все сейчас спим. Джив Джагва, проснитесь, спящие души, поется. Изначально мы все обладаем сознанием Кришны. Originally, we're Krishna conscious, but we've fallen into the material world. We've fallen into the world of illusion. We've become bewildered by the material energy, and we've forgotten Krishna since time immemorial. Изначально мы все были в сознании Кришны, но так или иначе пали в океан иллюзий и забыли о Кришне с незапамятных времен. We became attracted by the external energy, and we forgot Krishna, the internal energy. Мы привлеклись внешней материальной энергией и забыли о Кришне и о внутренней духовной энергии. And because of forgetting Krishna, so we've met so many difficulties and so many troubles in our life. И в забвении Кришны мы постоянно сталкиваемся с какими-то трудностями в нашей материальной жизни и страданиями. Okay. Это понятно? Yes, Guru Maharaj, and can we say that all our troubles are due to Krishna? Oh, definitely. Mm-hmm. All of our troubles are due to forgetfulness of Krishna. Once we remember Krishna, then we will come to the light. Forgetting Krishna, we're in the dark. When we remember Krishna, then we come to the light. Of course, there will still be troubles, there will still be difficulties, but the difficulties will not be so great as in the material, and when we forget Krishna. Forgetting Krishna, miseries are very severe. But when we're Krishna conscious, the difficulties will be there, but we will overcome them all by the grace of Krishna. Следующий под вопрос, Маджива Тишач. А можем ли мы считать, что забвение Кришны как раз и приводит нас к страданию? Гуру Махарадж говорит, очевидно, это так, поскольку забвение Кришны — это невежество и страдание. Забвение — это вообще тьма. То есть двигаться к свету — это помнить о Кришне, а двигаться к темноте — это как раз не помнить Кришну.
Если мы пытаемся помнить о нем, то мы двигаемся к свету. А все остальное — это просто трудности и проблемы. А на самом деле трудности и проблемы в сознании Кришны тоже присутствуют, но отличие в том, что по милости Кришны мы преодолеваем их. Yeah, we cannot. We have to understand difficulties are always there because that's the nature of this material world. There's a lot of obstacles, a lot of difficulties. But the difficulties which we get will help us to remember Krishna more and to take more shelter of Krishna. So in this way, the difficulties will purify us. Да, то есть удивительное свойство сознания Кришны в том, что хотя трудности всегда будут, потому что трудности — это природа этого материального мира, трудности и проблемы, они всегда остаются, но разница в том, что эти трудности, когда мы пытаемся осознавать Кришну, помогают нам помнить больше о Кришне и предаваться Ему. И в этом смысле эти трудности в таком процессе очищают нас. Okay. Well, thank you very, very much, Gurudev, for your explanation. I think it helped us to be in this material world. Thank you so much. Please accept our obeisances. Next question from Mataji Hladini. Hare Krishna, Guru Maharaj, приветствую вас поклоны в Бхагавад-гите. В Бхагавад-гите Арджуна назван Будакеши, тот, кто победил сон и невежество. Как ему это удалось, и как нам победить сон и вообще эти телесные привязанности? The question from Mataji Hladini. Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my obeisances. In Bhagavad-gita, Arjuna was named by Krishna as Budakesha, one who overact the sleeping. One who what? One who overact sleeping, Gudakesha. Conqueror of sleep. Yes, thank you. Conqueror of sleep. How can he do this, and how can we conquer our sleep and other bodily necessities and attractions? How does he conquer sleep? Mm-hmm. Well, and how can we conquer these bodily attractions? Well, Bhagavad Gita also says, don't sleep too much, don't sleep too little. So you have to get some sleep. It's not that you can just give up sleep altogether. Although for some time you may be able to do it. Полностью отказываться от сна не нужно, нужно просто ему выделить определенное количество, то есть его должно быть ни много и ни мало. And we read about the Goswamis, and the Goswami Astakam, it says they also conquered overeating and sleeping, because they were always engaged in the service of Krishna. А если мы рассмотрим пример Госвами, в Шадгасвами Аштаке говорится, что они преодолели потребность сна, поскольку всегда были заняты в служении Кришне. Yeah, Госвамис practically forgot about eating and sleeping, because they were always chanting the holy name. And because they were always tasting nectar in the service of Krishna, so they never wanted to spend their time sleeping. And similarly, Lord Chaitanya also told the devotees, after he came back from Gaya, he told the devotees, come every night
to my house, we will have kirtan every night. He said, we are wasting so much time sleeping. No need to sleep. Every night we can have kirtan. And so the devotees would meet every night in the home of Srivas Pandit and have kirtan. In this way, they conquered over sleep. Например, Госвами проказывает нам, что они почти не спали, поскольку они постоянно повторяли святое имя, всегда его воспевали и постоянно чувствовали нектар при этом служении Господу. Точно так же Господь Чайтанья, когда он вернулся из Гаи, он собирал по ночам преданных, которые могли с ним разделить нектар киртана. И они проводили всю ночь киртан в доме Шиваса Пандита. И таким образом тоже не спали всю ночь. Okay. Conquering over sleep. Да, то есть преодолеть излишний сон. Now some people may need more sleep, some people can manage with less sleep. Of course, the more we're detached from the body, then the less we need sleep. And Prabhupada would say sleep is like death. So he didn't like devotees to sleep too much. Если преданные побеждают другие привязанности, им легче победить сон. Шрила Прабхупада не любил, когда преданные слишком много спали, и он говорил, что сон подобен смерти. But at the same time, you should make sure you can keep your health. If you're so tired that you cannot stay awake all day, then it's not very good. В то же самое время необходимо следить за здоровьем. Если вы настолько слабы, что не можете ничем заниматься и чувствуете усталость, то это тоже не очень хорошо. If you come to class and you cannot stay awake, you just fall asleep because you're so tired, that's not very good. Если вы настолько устаете и потом засыпаете на лекции из-за усталости, то это тоже не очень хорошо. If you're so tired, you can't do any service, then what's the point? You have to be able to do service for Krishna. Если вследствие нехватки сна вы так устаете, что потом не можете заниматься служением, то какой смысл в этом? Ведь идея в том, чтобы использовать себя для служения Кришне. So yes, conquer sleep, but that's not the goal of life. That should be done naturally. The Goswamis conquer sleep naturally by being active in service of Krishna. They never thought about sleeping. Поэтому победить сон не является нашей главной идеей, целью жизни. То есть это произойдет естественным образом. Госвами преодолели привязанность ко сну, потребность в сне, когда полностью погрузились в преданное служение. Окей. Okay. Хорошо, это понятно? Да, спасибо. Следующий вопрос. Саша Прабу. Ваш вопрос. Хари Кришна, ваше святейшество. В Бхагавад-гите Кришна говорит, что он источник памяти, знания, забвения, и что он знает прошлое, настоящее и будущее. А духовный учитель, как представитель Кришны, тоже обладает этим знанием. И если он тоже знает прошлое, настоящее и будущее, получается, духовный учитель может знать, кто вот его ученик, а кто вот ученик другого духовного учителя. У него это знание есть? The question of Alexander Prabhu. In Bhagavad Gita, Lord Krishna said that he is a source of remembrance and forgiveness, and also he knows past, present, and future. And a guru, as a representative of Krishna, can he know also past, present, and future, or not?
For example, can a spiritual master know who his disciple? Some he's maybe past or present. Can he know this information? Hare Krishna. Yes. Guru Maharaj, can you hear me? Yes. Okay, I repeat the question. So the Alexander Prabhu asked his question. Lord Krishna says in Bhagavad Gita that he is a source of remembrance and forgiveness and forgetfulness. And Krishna knows past, present, and future. And a spiritual master, the question is about spiritual master. Can spiritual master know past, present, and future as a representative of Krishna or not? Does Krishna give this information to spiritual master or not? Sometimes he may give, not every time. Иногда Кришна дает гуру такую информацию, но не всегда. It's up to Krishna. If Krishna thinks it's important, then he will tell the spiritual master. Yes, это зависит от Кришны. Если Кришна посчитает необходимым дать такую информацию духовному учителю, он его ее открывает. But not in every situation. Но не в каждой ситуации. Mm-hmm. Вот, вот такой ответ. Так, следующий вопрос у нас по чату. Я вижу руки, но у нас в чате, я так понимаю, следующий вопрос. Это Матаджи Вриндаван Лила. А вы еще руку поднимаете, поэтому потом опустите руку, чтобы я видел всех участников. Зачитайте вопрос. Хари Кришна, дорогой Гуру Махарадж, собравшийся преданный, примите поклоны, пожалуйста, со славы Шили Прабхупаде. У меня вопрос. Сейчас преданные обсуждают, какие аскезы взять на Чатурмасию. Так как мое тело и ум, душа принадлежит вам, хотела спросить, нужно ли мне это делать? Брать дополнительные аскезы, например, пост или какое-то еще служение, кроме того, что есть сейчас. Может ли дополнительные аскезы, наложенные на тело и ум, привести к обратному эффекту? Например, ум или тело не выдержит, будет откат, падение. Или сейчас на моем уровне быть стабильным в служении, которое взял уже сейчас. Как понять, что нужно брать больше, чем ты уже делаешь? Хари Кришна, примите поклоны. And the question of Vrindavana Lila. Hare Krishna, dear Guru Maharaj, please accept obeisances. Now, devotees discussed Chaturmasya Vrata and how, what kind of austerity should they accept. My body and mind and the soul is your property, Guru Maharaj. So I want to ask, should I accept more austerities for me? For example, some fasting, accept Ekadashi, or maybe some other austerities for my body or mind. I don't know, is my mind or body fit for more austerities? For my level, be steady in service. It's good, I think. How can I understand? Should I accept more than now or not? Well, Srila Prabhupada has prescribed a level of austerity which we should follow. It said during the first month, we should not take sack, spinach, green leafy vegetables. Шрила Прабхупада упоминал те обеты, которые преданные принимают, и которые бы он хотел, чтобы преданные следовали. Преданные должны в течение этих 4 месяцев первое воздерживаться от шпината и зеленых листьев. You should consider yourself what are you capable of doing? You should not put yourself into
any great difficulties that will affect your devotional service or affect your health. But if you feel you're able to chant more rounds, then you can do it. Что касается дополнительные аскезы, нужно смотреть по вашим возможностям, чтобы не получилось, что эти дополнительные аскезы, они подорвут ваше преданное служение или ваше здоровье. Что же касается самого безопасного, это можно увеличивать количество кругов, например. The main austerity is to do Sankirtan, do your preaching, distribute books, just like you're doing. You go out for Harinam and you distribute books. That's a great austerity in the Kali Yuga. And you're doing it on your own, you told me. You go there, you chant Hare Krishna. Very nice. That's an austerity. Самая главная аскеза, которая есть у вас в жизни сейчас, это выходить на проповедь, выходить на Санкиртану, на Харинаму, распространять книги. Это самое главное в Кали-Югу. И вы говорили, что вы это делаете в одиночку, насколько я помню. Кажется, вы так говорили. Поэтому продолжайте этим заниматься, продолжайте распространять книги, продолжайте выходить. Это самая главная аскеза для вас сейчас. And you're able to distribute books. You're approaching people. Fallen people, you're approaching the fallen conditioned souls who are all like Jagga and Madhai, and you're trying to distribute Krishna consciousness to them. That is a great austerity. You continue with that austerity. И вам приходится выходить к людям, которые очень неквалифицированы, падшие, они подобны Джагая Мадхаю. И ваша главная аскеза заключается в том, что вы к ним обращаетесь, вы просите их брать книги, и поэтому продолжайте именно это делать сейчас. We want to cultivate devotion. Мы хотим развивать преданность. We don't want to just simply do dry austerities and make ourselves hard-hearted. We want to increase our love for Krishna. Мы не хотим практиковать просто сухие аскезы и делать сердце жестче. Мы хотим размягчить его и сделать его готовым к сознанию Кришны, наполнить сознанием Кришны. You should do whatever you can that will help you increase your love for Krishna. Делайте все, что необходимо в качестве того, чтобы усилить ваше сознание Кришны, вашу любовь к Кришне. Окей. Это понятно? Вот так. Спасибо большое, Хари Кришна. Примите поклоны, пожалуйста. Thank you so much, Хари Кришна. Please accept my obeisances. Next question. Я не знаю, кто следующий. Маджи Хладили и Маджи Раджарани. Я немножко упустил. Ага, Маджи Раджарани, пожалуйста, ваш вопрос. Потом вы, Маджи Хладили. Хари Кришна, Гуру Махарадж, Хари Кришна, преданные, примите мои поклоны смиренные. Хотела задать вопрос про атом. Атом, в нем существует и душа, и Кришна. И будущее атома, оно потом... как развивается, и тоже он, то есть уйдет на Галоку Вриндавана же, получается, правильно понимаю? Спасибо. Кто уйдет? Атом. Атом, он же живой. У него есть развитие, что он пойдем, станет, по чреву войдет, как душа. Там же атом — это живое, как я понимаю, частицы, или я неправильно понимаю? Спасибо. Я не хочу отвечать за Гуру Махараджа. Может, мы тогда вопрос составим по-другому. А является ли атом живым? Ну, он и так живой, потому что там душа написана в книгах, что он живой, там есть Кришна. Там, где Кришна, там же все живое. Стоп, а тело у нас живое или нет, материальное? Адридхарана, пробуйте, дайте, пожалуйста, вопрос. А вот вы его сформулируйте, пожалуйста, его так, Гуру Махараджа, чтобы я его задал. А то не очень понятно, что мне спрашивать. Потому что вопрос составлен так. Я буду задавать, а вы переведите. Давайте. Да. Угу. В атоме находится душа и Кришна.
The question from Adhijivara Jirani: in atom, there is jiva or soul and Krishna. И у атома есть перспектива, да, что он тоже как разовьется до человеческой формы, вернется на Галоку Вриндавана. Will atom go to Галока Вриндавана? No. Нет. Atoms are material, they're matter. They don't go to Галока Вриндавана. Атом — это кусок материи, он не идет на Галока Вриндавана. Это Шримад Бхагаватам Гуру Махарадж написано, что там есть душа и Кришна. И вот Тупак Тирикаш с вами в книге тоже там написано, что там есть душа и Кришна. То есть как это понять? Спасибо. И на Шримад Бхагаватам Гуру Махарадж said that in atom there is soul and Krishna, and in Bhakti Vikasha Swami's book in atom there is a soul and Krishna. How can we understand about atom? Well, the soul and Krishna, they're in the atom. It doesn't mean the atom is spiritual. Just like we're in a body, the soul was in the body. The body's not going to go back to Godhead. And the atom, it's simply the vehicle for the soul and for Krishna. Атом — это кусок материи. На основании того, что в атоме есть душа и Кришна, это совершенно не означает, что атом куда-то отправится. Так же, как наше материальное тело, то, что в нем есть душа и Кришна, это совершенно не означает, что тело наше живое. Наше тело или атом — это всего лишь механизм, это всего лишь средство для перемещения души или куда-либо. А, да, да. То есть атом, который, душа, которая находится в атоме, она прогрессирует. Да, вот так вот вопрос. А тогда еще как? То есть душа получает тело атома тоже за свои какие-то проступки, потому что в Шримад Бхагавата написано, что изначально мы получаем тело Брахма, потом рыбы. Спасибо. Немножко не понял вопрос, то есть что должен перевести? Получает ли душа тело атома или как, что-то не понял? Да, да. Я не понимаю, как это тело атома. Атом — это кусок материи. Я не могу перевести то, чего я не понимаю. Хари Кришна, Адвитхарана, может быть, Вараджарани Ватаджи, может быть, может ли душа стать атомом? Так может спросить? Вот так вопрос задать. Может быть, так? Ну, Гуру же сказал, что атом — это материя, у нас тело тоже материя. Да, я вам это именно и пытался говорить. Вот, значит, душа входит, получает тело атома, то есть это его тело души, и она там находится какое-то время. За что она там получила? За проступки это тело? Я даже не знаю, как это задать тело атома, я даже не представляю, что это такое. Вот тело собаки представляю, тело атома не представляю, потому что атом — это кусочек, это частичка какого-то тела, понимаете? Тело бегемота я понимаю, а тело атома не понимаю, не могу так перевести. Я же не механизм. Нет понятия тела атома. Я вот думаю, как теперь мне это объяснить, Гуру Махарадж. Попробую еще что-то сказать. А может быть, может ли душа принять форму атома? Вот так? Но нет. Душа не может по определению, потому что душа, она же душа. Она может войти только в какой-то тело. Ну, надо Махараджу сейчас попробую перевести. Сейчас попробую. Гуру Махарадж, now we discuss with devotees some point. Матаджи Раджирани said some combination of words. She said body of atom. I cannot translate this combination because it's nonsense, in my humble opinion. So Mataji Vatishachi said maybe she means soul of atom. Maybe atom means some corpuscle or some, how to say. So her question is why a soul obtain the body of atom? Well, who says the soul obtains the body of atom? А кто сказал, что душа получает тело атома? Откуда это взялось? Okay, in the material world, the soul may enter in the body of atom. And the conditioned soul falls into the material world, may enter into that kind of body, yeah, due to some karma.
И в материальном мире обусловленное живое существо может войти в любое абсолютно тело или как бы вид тела по карме. По карме оно попадает туда или сюда в материальном мире. Why do we enter into our body? Why have we got our bodies? It's the result of our past. Nothing is by chance. Все равно, что сказать, почему мы в нашем теле родились. Ну, очевидно, что не по случайности, а по причине прошлой деятельности. Some souls are put into animal bodies, some souls are put into bodies of stones, and some souls just simply enter into Часть какая-то душа попадает в тело большого живого существа, какая-то душа попадает в тело маленького существа. Окей. Это понятно, Маджи Рани? Ответ такой понятен? Хари Кришна, спасибо. Так, теперь кто у нас следующий? Маджи Хладини, ваш, да, вопрос, по-моему? Вы можете зачитать ваш второй вопрос. Да, спасибо большое, Хари Кришна. Такой вопрос, Гуру Махарадж. Почему-то сердце не становится мягким, не хватает тепла, чтобы отдавать тепло своим родственникам. Преданным легко отдавать, что-то делать для преданных, а со своими родственниками совсем нет отношений таких. Считается, что это плохо. Как быть еще и с родственниками, тоже в хороших отношениях? И как дополнение, что я как бы им должна, потому что они помогают так или иначе. Как отдать им долг? Ведь назвать меня, что я преданная и теперь никому ничего не должна, нельзя. Спасибо. My second question, the question of Mataji Khaladini. Guru Maharaj, my second question is about my dealings with my relatives. Somehow or other, my heart is not so much meek. I haven't enough kindness or meekness for giving this kindness to my relatives. I easily give something to devotees, to do something, to serve to devotees, but with my relatives, I haven't nice relations or dealings. I think it's not very good because we should be with good relations also with the relatives, because somehow or other they help me also, and I should pay them debt also. No, what should I do for improve my relations, my dealings with the relatives? Кажется, Махарадж отключился, да, опять? Ага, карамба. Ну, ладно, повторю. Потренируюсь. Пока ждем Гуру Махараджа, я немножко хотел прояснить этот момент. Я просто физически не смог перевести вопрос Маджора Жирани, может, я что-то просто не понял. Но вроде как я донес до Гуру Махараджа вот эту идею, я постарался уже просто перевести калькой, ну, слово за словом. Надеюсь, он понял меня. Я просто не до конца понял Маджора Жирани, а видно было, что он что-то хотел спросить такое, как бы исходя из своего понимания. Но я просто ни разу не слышал, что есть тело атома. Атом — это как, может быть, действительно, как живая клетка или как что-то, вот часть, как часть какого-то тела, часть какой-то материи. А Хари Кришна, Адхарана, у меня по этому поводу вообще такой глупый вопрос возник. А может душа принять форму неживого существа, ну, не знаю, стола какого-нибудь, например, или там стула? Но это противоречит конституциональному положению души. Она же не меняет формы. Душа неизменная. То есть она живая, она должна оставаться живой, она не может стать мертвой, так, да? Вот она не то, что должна оставаться живой, ее вечное положение, она же вечно исполнена знаний и блаженства, она только в маленьком количестве существует. Это же энергия Кришны, качественно же мы равны Кришне, да. Как кусочек золота малюсенький.
Поэтому в этом плане душа неизменна, как в Бхагавад-гите говорится, она неизменна, вечна, вечна, вечна и старейшая изначально. Угу. Вот, просто она попадает под влияние материи и получает тело вследствие кармы. Ну все, теперь понятно более-менее, Хари Кришна. Ну да. Получается, что вы не подскажете Гуру Махараджу, сколько времени на нас? Ну, вот. Ну, это самое большое до часу. Но он сегодня закончил раньше. Возможно, или он чувствует, что ему нужно куда-то идти, или, может быть, у него связь плохая, не знаю. Хари Кришна, Гуру Дева. Хари Кришна. Yes, Хари Кришна. We can hear you, okay? I repeat the question of Mataji Khwadini. She asked questions about her relations, her dealings with the relatives, because she worried about her relations for devotees. She said, not difficult to do something to serve the devotees, to make something to devotees, to give something to devotees. But with the relatives, her relations is not good. How to improve her relations with relatives, because they also somehow other help her do something for her, so she should pay debt for them. Well, that's a very difficult task to please your relatives who are not devotees. And they're also not favorable to Krishna consciousness. That it's not a you're asking something which is very difficult to do. How to please people who are not devotees? They will be pleased if you give up Krishna consciousness. That would please them. А то, что вы спрашиваете, это очень трудная задача удовлетворить родственников, которые не принимают Кришну. Вы спрашиваете, ваш вопрос касается темы, которую очень трудно выполнить. Как удовлетворить непреданных, как удовлетворить тех, кто не принимает сознание Кришны. Они будут удовлетворены только в одном случае, если вы оставите сознание Кришны. Вот здесь они будут очень довольны. But I would encourage you, if you're going to keep dealing with your relatives, I would encourage you to keep yourself peaceful and to be equipoised, to have a steady mind, not to be emotional, not to get angry, and not to argue with them, but to be happy. And to be happy, well, at least happy, I mean, it, not that you're overjoyful, but that you should be satisfied. Но я, тем не менее, вдохновляю вас, чтобы вы так или иначе развивали хорошие отношения с родственниками. Я вдохновляю вас, чтобы вы выстраивали с ними положительные, позитивные отношения. И это можно сделать следующим способом. Вы можете просто мирно поддерживать с ними будничные отношения. Вы можете быть в стабильном уме, то есть иметь стабильный ум, не позволять своим эмоциям выплескиваться сильно наружу, не проявлять гнев, не спорить с ними, не настраивать их против себя. Просто будьте счастливы. Когда я говорю «будьте счастливы», я не имею в виду, что вы должны там хихикать или как-то излишне веселой быть. Просто будьте удовлетворены внутренне. I don't think you'll ever be able to really please them. But at least you should be happy yourself that you can be Krishna conscious. Я не думаю, что вы сможете удовлетворить как-то еще, но если вы будете счастливы внутри себя, да, сознанием Кришны, этого будет достаточно в этом случае. And accept the fact that Krishna has given you this situation where you have family members, you have relatives who are not very favorable and who are not very open-minded and willing to hear about Krishna consciousness. And just accept that is, you know, a situation which Krishna has put you in.
есть ситуации, в которых Кришна помещает нас, когда преданные, когда родственники не очень принимают сознание Кришны или не хотят о нем слушать. Есть такие ситуации. So be happy with them, be peaceful, and be kind to them and caring for them. Вы же оставайтесь удовлетворенными, умиротворенными в сознании Кришны. Просто будьте с ними в хороших отношениях. How to make people happy? You can give them presents, you bring them some flowers sometimes, you know. You don't just give them prasadam because they don't like prasadam. But you can give them some flowers. Probably your mother will like flowers. А если им не нравится, как еще можно людей сделать счастливыми? Можно дарить какие-то цветы, какие-то подарки. Если они не принимают просад в таком очевидном виде, ну, подарите им что-то, например, цветы, мать очень будет. Любая мать радуется цветам. Sometimes you may have to take your mother somewhere, you know, take her for a drive, you know, take her for a drive in your car. Just let her take her out, take her around the town or go to the countryside, go for a drive with her. Можно что-то для мамы сделать, например, ее вывести куда-то, например, на природу, на огород, на дачу, покатать по городу, куда-то свозить ее по делам, например, если нужно. And then in this way, you know, I think, how much can you do? You know, what can you do? Ну, а что еще большего вы можете сделать? We want to make people happy. We want to have loving relationships with them. And so you offer some gift in charity and you accept something which they may give you. Если хотите, чтобы как-то это все улучшалось, ну, вот какие-то подарки дарить, принимать от них что-то. Difficult to offer them prasadam because they don't like, probably they know that your food, they don't want prasadam. They don't want mercy. Если они не хотят прасадам принимать, ну, они не хотят милость взять. Может, что-то другое тогда. But generally just be kind and caring to them and don't argue with them. Самое главное, будьте добры к ним, заботьтесь и не спорьте с ними. Okay. Вот так. There is no more question. Все, да, вопросов больше нет? There is no more question, Гурмадж. А можно не полезли? Ой, кто это? Саша Прабу. Саша Прабу хочет спросить. Саша вот Прабу. Про Видуру история. Когда в конце концов он уже ушел из дома Дхритараштры, он оставил свой лук, а он, получается, был кшатрием. Я почему-то думал, что он был таким святым мудрецом, риши. Вопрос в чем? Ну, он кшатрий или он брахман? То есть как это? Спросить, был ли Видура кшатрием или брахман? Сейчас спрошу. The last question of Alexander. He said that he wrote somewhere that when Vidura left Dhritarashtra's home, he stayed the bow in the home. So the question was: Vidura kshatriya or brahmana? Vidura is kshatriya. He's the son of Yad, right? He's well, of course, he's born of the semen of Vyasadeva. Right, and but Vyasadeva is Brahman, but he's born in that family of
Dhritarashtra is his brother, and Pandu was his brother. They are kshatriyas. А Видура был кшатрием. Он был, конечно, рожден из семьи Ясадевы, который был браман, но он родился в семье Панду и был, считался все-таки больше кшатрием. Спасибо большое. He was born in the womb of a sudra woman. So the sudra woman, because he's born in the womb of the sudra woman, so he was, although he was conceived by the semen of Vyasadeva, from the womb of the sudra lady, he's considered not to be of equal caste to the kshatriyas. He's not really a kshatriya. Mm-hmm. He's called Dasiputra, the son mm-hmm. of some maidservant. Mm-hmm. Поскольку он был рожден из лона шудрани, служанки, то, естественно, у него не было чистой касты, чистой касты. Поэтому он считался неполноценным кшатрием. Не в полной мере кшатрием. Его называли Дасипутра, то есть означает сын служанки. So his caste is very mixed, very unclear. То есть его каста была смешанной, нечистой. Because he's Yamaraj, he's actually Yamaraj coming to take part in Krishna's pastimes. He was cursed by Manduka Muni. He was cursed that he would come and from the womb of a sudra woman. В действительности он был Ямараджем, который пришел, чтобы принять участие в игре Господа Кришны, но по проклятию Мандуки Муни он родился в таком теле, в такой ситуации. So he's not kshatriya or brahman. You know, he's a dasiputra. Он был не не чистый кшатрий или браман, он был дасипутра со служанки. Okay. Just like half blood prince. Just like what? A half-blood prince. Yeah, but you know, you have these dogs. You know, they're not pedigree; they're mongrel. But he's a great soul. Yeah. But it shows us that birth is not so important. We have to look at the qualities. Mm. Я сказал Гуру Махараджи, это подобное, как вот были в царских семьях принцы полукровки. И Гуру Махарадж сказал, эта ситуация учит нас тому, что у него были возвышенные качества. И не важно рождение, не так важно рождение, как внутренние качества человека. Although he was born in the womb of the Sudra lady, he was blessed by Vyasadeva to have very good qualities, because the Sudra lady had performed her service in a very nice manner. Vyasadeva was satisfied with her. And so he blessed her that she would have a saintly child. Хотя он был рожден в теле шудры и шудрани, тем не менее он получил благословение Вьясадевы, что у него будут качества святого, поскольку это шудрани, это служанка, она очень хорошо служила Вьясадеве, и Вьясадева был удовлетворен служением, благословил, что ее сын будет иметь качество святой личности.
Vidura is one of the heroes of the Maha of the Srimad Bhagavatam, because he's the one who went to Uddhava and then went to Maitreya, and he got so much spiritual knowledge from them. И Видура один из действующих лиц Шримад Бхагаватам, и у него было много важных миссий. Он встретился с Кришна. Он встретился с Удхавой. Он встретился с Удхавой. Он встретился с Майтреей Муни и получил от них много духовного знания. Maitreya and Uddhava had been instructed by Lord Krishna before he departed from the world. So they shared these instructions with Vidura. Maitreya и Uddhava получили очень много духовного знания непосредственно с Господа Кришны перед тем, как он покинул покинул планету. И в этом плане они потом поделились всем этим накопленным знанием с Видурой. Okay. Mataji Khaladini has a question. Have you time, Guru Maharaj, now? Okay, what's the question? Какой вопрос у вас, Mataji Khaladini? Да, я хотела, знаете, задать вопрос. Гуру Махарадж сказал, что Кришна нас помещает в ситуацию. И вот как понять, каков вот порядок понимания, зачем Кришна помещает в какую-то ситуацию преданного? Как понять, зачем? Guru Maharaj, you mentioned when you answer on my question, you mentioned that sometimes Krishna put us in some situations, for example, with relatives or other situations. And my question is, how can we understand why Krishna put us in such and such situation? Well, maybe we cannot understand why. We can just simply surrender to that situation. We don't know what is Krishna's plan. Может быть, мы и не узнаем, почему Кришна нас поместил в такую ситуацию, но мы должны просто предаться Кришне в этой ситуации. Мы никогда не сможем понять, мы не сможем порой понять, в чем план Кришны. Or you may like to think Krishna's put you in that situation just to help you to increase your devotional service, to become more detached from the material world, and to become more attached to devotional service. Кришна порой помещает нас в какую-то ситуацию, чтобы мы сильнее предались Кришне и развили, и научились, и смогли уменьшить привязанность к материальному миру и усилить привязанность к духовному, к преданному служению. You should think Krishna has some plan for you. Krishna has some plan. He wants to help you, to help you, to bring you back home, back to Godhead. Мы должны думать, что у Кришны есть какой-то план на нас, и он делает так, чтобы вернуть нас быстрее обратно домой. So whatever happens, whether it's good or bad, devotee will accept it as Krishna's plan to help us to accelerate our progress back to Godhead. Поэтому мы должны думать, какая бы ситуация ни возникла, хорошая или плохая, это план Кришны для ускорения возвращения нас назад к Богу. Окей. Okay. Вот так. Спасибо. So, thank you. There is no more question, Guru Maharaj. Thank you for your care and attention. We'll finish here. Hare Krishna. Have a good week. Srila Prabhupada ki jai. Jai. Хорошего недели. Jai. Jai. Thank you, Guru Maharaj, so much. Thank you very much, Guru Maharaj, for your lecture. Спасибо большое, преданные. Hare Krishna. Bhakti Vinayana Narasimha Maharaj ki jai. Jai.